Я, наверное, буду говорить много и долго, потому что я представитель древней цивилизации и доисторическая личность. Поэтому, если я буду много говорить, если надоест, ты сидишь со мной рядом, наступи мне на правую ногу. Я уже начал наступать. Вы уже 3 минуты. Уважаемые участники, действительно, обсуждаемая проблема очень нужная, очень необходимая для нашей страны. Я действительно, кроме шутки, хочу сказать, что я знаю роль, значение средств массовой информации как для личности, как для индивида, так и для общества, государства в целом, потому что мне приходилось заниматься средством массовой информации еще в советский период и не один год. Я просто удивляюсь тому, даже период тоталитарного режима нам и в голову не приходило, если наши журналисты или какие-то издания и издательства допускают нарушения, в том числе грубейшие нарушения, не приходило в голову налагать на них многомиллионные штрафы, или же, более того, закрывать издания или телеканалы и так далее. А в советский период тоже такое бывало. Единственное, к чему мы тогда прибегали, это, может быть, освобождали от должности журналистов или редакторов, или руководство этих изданий. Это прошлые годы, это абсолютно не ностальгия, это просто в какой-то степени я стараюсь сравнить. Кыргыз с древних времен говорили, что баш кезмек бар, тил кезмек жок. Голову можно обрубить, отрезать, но язык отрезать нельзя. Еще кыргызская пословица гласила: «Эльчиге жана ырчыга өлүм жок». Послу и поэту нет смерти. Именно эти люди могли сказать то, что нужно, то, что необходимо, то, что беспокоит народные массы. Они могли открыто сказать своим правителям, как никто. И еще одно слово, обратно же кыргызская мудрая пословица: «Бутунан жаңылган турат, сөзінен жаңылган турбай». Тем самым кыргызы давали абсолютное значение слову. Человек, который спотыкнулся с ноги, он может встать, а человек, который спотыкнулся со своих слов, он потеряет свое лицо. Именно настолько высоко оценивалась роль и значение слова для кыргызского народа, кыргызского человека. И мы сегодня не можем свои исторические корни забывать на фоне 2 лет, который назывался годом истории, годом литературы, годом традиций и так далее. Мы должны это, наоборот, развивать. Это одно из наших достижений. Средства массовой информации, как человек, стоявший у истоков создания новой кыргызской государственности, я могу сказать, именно благодаря средствам массовой информации мы первые же годы нашей независимости были признаны как островком демократии среди стран Центральной Азии. Это было действительно выдающееся достижение. Если мы экономически тогда еще были слабыми, но казалось, что вот мы подаем пример не только для центральноазиатских стран, но и для всех многих стран, которые пришли к независимости. И мы не имеем права потерять, это тоже, между прочим, наше достояние. Уважаемые участники конференции, когда в последнее время я читаю и слышу многомиллионные иски, которые предъявляются нашим журналистам, у меня создается такое впечатление. Во-первых, наши руководители настолько оторваны от жизни и считают, что многомиллионный иск журналист может оплатить очень спокойно, что у него есть такая возможность, что он может оплатить такие многомиллионные иски. И с другой стороны, во-вторых, у меня создается впечатление, что наши руководители, которые предъявляют такие иски, на мой взгляд, немножко переоценивают свою честь и достоинство. Думаю, честь и достоинство, если действительно руководитель его считает, то он должен предъявить на уровне одного сома. Докажи, что ты был прав. Через суд и докажи. И вот это будет тогда правильно. Я в этой связи
отсылаюсь обратно же к себе. Раньше, ты хорошо помнишь, я обращался к Марксу, Ленину, когда Маркса, Ленина и их учения не стало, я сейчас обращаюсь только к себе и цитирую только себя. Так вот, 13 ноября, я просто обращаюсь к вам, 13 ноября я напрямую по эфиру канала «Санат» обратился к Атамбаеву, он еще тогда был президентом, и Сооронбаеву, который он был избран президентом, но не вступил, я им обратился напрямую. Сказал, менің инелерім, өкөңөтөн кайрылам, Алмаз сага, Сооронбай сага. Жанагы многомиллионные иски отзовите. Алмаз, ты уходи с этой должности открытой рукой, чистым сердцем и скажи народу, вот я честно ухожу. Если были какие-то мои претензии, через суд я установил, что я был прав. И этого тебе достаточно. Жанагы көп миллион сом сага опо болбойт. Это никакой пользы ни тебе, ни Сооронбаю не даст. Я специально тогда обратился, потому что 25-26 ожидалось выступление как раз на пресс-конференции Атамбая. Я специально об этом говорил. И здесь вот сидит уважаемый мной Кабай Харабеков. Он был в свое время и выдающимся хорошим журналистом. Он и остается таким журналистом, я признаю. Но он был тогда еще на госслужбе. Да, он тогда был еще на госслужбе и пресс-службе президента. Кабай, ты помнишь, как меня полоскали? Это уже прошло, мне не больно. Но было так тогда. Кыргыз телеканалы работал с 6 вечера, днем не работал. И в тот период, когда я выходил на выборы, и утром 10 часов обратно начинали. Вечером меня бьют, критикуют, полоскают, утром это же самое повторяют. Я обращался, тогда Матисахов был директором или председателем госкомитета, он мне сказал, вы, говорит, не имеете права давать ответа, у вас, как кандидата, есть 3 минуты, можете использовать, а меня полоскали каждый день. Бывало и такое, бывало и такое. И вот все такие руководители должны, конечно, иметь какую-то стойкость для того, чтобы критические замечания, которые высказываются в твой адрес, если есть для этого основа, если есть для этого какой-то повод, то сперва посмотри, конечно, на себя. И последнее, что я хотел бы сказать. Уважаемые участники конференции, мы ни в коем случае, люди, которые моего возраста, люди, которые совершенно молодые и вступают в новую жизнь, в жизнь нашего независимого Кыргызстана, мы должны добиваться того, чтобы никакого ограничения средств массовой информации не должно быть. Другое дело, ограничение должно быть со стороны самих журналистов, со стороны самих редакций, что они должны чувствовать, что если они что-то публикуют, если они о чем-то говорят, они должны быть доказуемы, они должны быть фактическими, они должны иметь место. То есть наговаривать на любого человека. Речь не идет здесь о руководителях, речь идет о любом человеке. Наговаривать на человека и унижать его достоинство, честь и так далее, это недопустимо. И последнее, Чолпончика, я вспомню просто для того, чтобы немножко посмеяться, мое к вам обращение. Однажды я, к сожалению, 10 лет не был в республике, и вот выросла замечательная плеяда молодежи. Я многих из вас не знал и не знаю, сейчас начинаю узнавать. Я Чолпончика тоже плохо знал. И во время второй нашей встречи я сказал, Чолпончика, вот у вас, оказывается, организация называется клиническая... правовая клиника «Аделит». Я говорю, я понимаю, вот слово «клиника» – это место, где лечат людей.
Я говорю, вот за время вашей работы и открытой вашей клиники хоть одного руководителя республики вылечили? Она мне честно сказала: нет, Медхат Жажимқұлович, пока еще не вылечила. Но я надеюсь на то, что вы действительно вылечите. И сегодняшний разговор, который идет здесь, будет полезным для всех, для нас, потому что слово – это фундаментальное право каждого человека с рождения. Свобода слова – это общее достояние наших граждан Кыргызстана с момента приобретения нашей независимости. И этим мы должны дорожить, уважаемые мои участники.